звонишь, а в Калифорнии плюс 10, и мне так хочется всегда. По проводам все длинные беги. я взрывал все да, твои сны высоковольтным напряжением, и я в тебя благотворил, вот только нету притяжения. Я вижу в тебе только ту, которая когда-нибудь уйдет. Оставим, все на пополам, и только лед, лед, лед. Yeah! Я почти кончил. Так не на меня. Мимо давай! Ты ближе Все же всех. Не, я только начинаю. В смысле, греться у любви. У меня лучше подруга слава любовь. а а Мало, -а -а. <соцентричная> <соцентричная> да? Ага. Конечно. Маша. Место под солнцем потеряно, беспокойство срывает крышу. Что верино, что не верено, я ничего не слышу. Все эти радужные оправдания, словно копик, томик войны мира. Время взрывного отчаяния, жду бутылки крепкого пива. Полная потеря контроля. Словно оргаз на крыше хрущевки. В автобусе в полном слепых. Жду конечной, блядь, остановки. Так, из того, что я не хотел читать, потому что не прочитали. Не-не-не. А, давай, руби. Настоящее. Виною на всех ваших делах. Вы хорошо умеете обвинять. Но в искренности ваших да. глаз меня искренне тянет блевать. Если доктор все вы, все бы смеялись. А самое смешное, что нет конкретники. Солнце вчера в закате валялось. Сегодня в рассвете печудливо метится. Да, Диман. Да, я тоже заметил, Слав, у тебя очень крутой гитарист. Дима, я очень рад, что я с тобой дружу. Распишись. Ля, монетка ты кил, моя монетка. У <равильно> меня теперь монетку. Оператор забрал монетку. А, -м -м <Note> вот там у в карман прям. ассам. Вот она, я с него жду. Я не знал, сколько But тебе study. еще надо. Но ты говорила, хватит. Ты так сладко блевала, пока я заверял твое длинное платье. Ты с первого взгляда сбесила меня. Кто ты, блядь, и зачем? Кто ты и зачем, блядь, я никогда, впрочем. Вопросы удел не уверен в себе. И так было всегда. Тебя по нас с тобой тащили, тащил при этом не только я. Скажи-ка, мне дорогая, нахуй ты столько пила? Ты что-то сказала утром, я как-то вяло послал тебя нахуй. Ты все утвердила о женском счастье, пока я тебя пьяную трахал. Это было ужасно хуево. Ну вот бы так снова. Можем насчет этого поговорить? Я знаю, я тебе не скажу. Я классный, короче, очень классный. Кто там пиздит? И этот рассказ, что я пишу. Нифига! Слава, я слушал. Концовку не слышал, правда. Потому Концовки что говорят, не было. А это класс. Асан. Вену. Ужасный холод пробирает, пробирает, блядь, насквозь. Я снова наслаждаюсь видом из канавы. Здесь люди пробегают и бросают взгляды сквозь. этой всей картине чего-то явно не хватает. Ей не хватает еще пары косяков и парочки загубленных артерий. Прости, но кажется, я не готов. Я в эту ночь опять и снова на качелях. Я раскачаюсь, упаду с угроб лицом, отправиться в сугроб лицом. Отправятся все мои мысли по тоннелям. И ты поймешь, что я был под лицом, которому нельзя, блядь, было верить. Ну а пока ты еще спишь ни разу заснуть пытаясь в своей ледяной постели, ни разу не пиздил тебе, малыш, и ты пропустишь мою кровь в вино по своим венам, доверись мне безвозвратно, но ты пойми, все это никакое какое-то кино, здесь не получится быть безучастным, я разлагаюсь, превращаюсь кислород, дыхай же каждый миг, мой совершенный, не знаешь, что это похоже, с а по моим давно уставшим венам. Yeah! Yeah! А ты тогда За поступки. Uh, а, нет, она все знает и все просит. Вино, вино, ну давай хотя бы Vino. А ты мне что? А ты имя uh -huh. дашь? Да, да, так, а имя скажешь? Нет! Да, нет, нет. Тогда вино не получишь. А ты, ну, блин, Слава! Да, скажи свое имя. Нет. Слав, пардон. Прикольно, мне кажется, ты... У нее мужчины есть А мне тоже хочется с тобой вообще а пообщаться. Но и я не буду доебываться, да, я буду отлично, пообщаться. Отлично. Когда у тебя будет возможность. Я и любовь. Какая она? А -а -а, две любви. Дай, Дай ему, посиди, короче. Я пошел посиди.

Нет, ну в принципе, например, я он отжал, то в принципе, не проливать, если как же зима заебала, и как же достал ветер, чувство все раскидало по разным концам света. Возьми же бутылку вина и винство на мятую пачку. Кола такая хуйня, прижмись, как я все будет иначе. Спать хочется по тротуарам, дрожь до кончиков пальцев, укрыться под ним для одеялом и не просыпаться.